Девочки, привет! Я решила заснять, свой, один из рецептиков, как я пью протеиновый коктейль, в дополнение делаю к завтраку. В общем говоря, какие-то, может быть, нюансы, которые, помогут вам более вкусно это сделать, более разнообразно и какие-то учесть моменты. Смотрите, что я делаю вначале? Я вообще набираю в шейкер водички. То есть если вначале насыпать коктейль, он бывает прилипает ко дну. Если вы так вначале насыпаете коктейль, потом воду, то советую вам так не делать. Мерная ложечка у меня есть, я ее забыла на работе, где-то примерно я помню, что где-то столько по объемчику. Я беру, закрываю, поплотнее, конечно, нужно, чтобы все прилегало, чтобы он не протекал. В основном они не протекают, но бывают какие-то нюансы, поэтому лучше вот так. Все, я его сделала, мне так удобнее смешивать, потому что я не люблю ни комочки, ничего. Смотрите, бананчики бросать чисто для вкуса. Особенно кто худеет, банан это не лучший вариант, но реально на с ним вкуснее. Это правда. Что я еще сегодня придумала и приготовила? Я вспомнила, что я делаю с греческим йогуртом такие всякие штуки. И мне очень нравится. Например, я кладу 2 ложечки его. 2 ложечки сюда. Может и больше. Это уже на ваше усмотрение. Вообще я его очень люблю. То есть я его и вместо сметаны, бывает, использую. Все, в принципе, достаточно. Я положила 3 ложки. 3 ложки. Что еще я сделала? Ага, у меня же еще есть пребиотический напиток, который, для того, чтобы для кишечника, чтобы подкормить бактерии свои хорошие, да. Вот такую мерную ложечку я взяла сиропчика и ее кладу в шейкер. Мне так удобнее, оно все так классно перемешивается, даже ложкой не мешаю, ничего не прилипает, поэтому возьмите на заметочку. В общем, в принципе, все наливаю. Наливаю все так хорошо, чтобы все. Кстати, кто не знает, задавали вопросы, почему он в виде порошка. Знаете, как особенно мужчины-скептики, фу, что это в виде порошка, что это за фигня? Но на самом деле нам объяснили, что используется технология высушивания, да, например, высушивание там бурячка, того же яблочка до маленьких размеров, и специальная технология его, чтобы раздробить на вот такие маленькие частички сублимированные, причем без минимальной, не теряются витаминки, да, минимально идет вообще потеря, практически ее нет. То есть вот такие технологии разработали они и, так скажем, гордятся этим. Так, теперь я просто в принципе, из-за бананчика был весь сыр-бор с шейкером. Вернее, не шейкером, а с этим. Вы поняли. Вот. Теперь, я, честно говоря, не переливаю, пью прямо отсюда. Но так, чтобы было эстетично и красиво. Значит, измерила этот стаканчик у меня 200-граммовый. То есть тут где-то 200 грамм. И с небольшим хвостиком. А когда у меня выходило 2 стаканчика, это был просто целый банан. Все, всем приятного аппетита. И обязательно попробуйте рецепты. Кто хочет, например, кто никогда не пробовал коктейль, боится потратить, знаете, вот я возьму, а оно невкусно, да? Вы можете всегда попробовать взять у меня. Честно, кто рядышком живет. Может быть, там порционно я кому-то вышлю. Хотя, лучше, конечно, кто рядом, допустим, от меня, я всегда могу дать попробовать. И, может быть, кто-то, готов, и я упакую это и как-нибудь вышлю. Конечно, лучше попробовать и купить, потому что упаковка, все герметично тут запаковывается. И в этом есть какая-то своя технология хранения. Всем отличного дня. Я бегу дальше проводить уроки.